А вот россияне заявляют, что наши вышли полностью с Курщины, а институт ведения войны говорит, что Збройні силы просунулись на Курщини. Это правда. Ну, да, даже я читала, я смотрела вчера из военкоров некоторых, они тоже в шоке, ну, как такое mm -hmm. может быть, да? Ну, казалось бы, да, они настроены против Украины, но уже такая mm -hmm. брехня. Теж вже як наголоску. Ну, От трохи подивимося, давайте. Чи вийшли з Збройні сили з, з Курщини повністю? Вийшли збройні сили України з Курської області. Та, ні. Mm. Mm -mm. Хорошо, а ви знаєте, що може бути? А представляєте, що наші просто беруть і підігрують росіянами і кажуть, да ми вийшли, а самі не виходять, щоб вони в Росії себе могли сказати, що досягли. От спитайте, така ні, ні, не, не вийшли Чи можливий такий договорняк, щоб Росія трошки літчико підбілила, наші кажуть, ну так, да, вийшла А в результаті ніхто не виходить, а росіяни повідомляють, що всі вийшли. А наші контролюють територію далі. Чи можливий такий сценарій взагалі? Ну, Росія собі свого цього народу населення каже, що ми все перемогли, а наші все одно контролюють. Смисл вже хто контролює, а не що говорить, як ми бачимо по сьогоднішній день. Нет, тут договорника точно нет. Нема да, ну слава, Богу. наші наші живуть, здорові. Любесеньки, я вас дуже прошу. донатьте на збройні сили. Один донат полетів. У мене найкраще. Нас вел багато бригад, які потребують допомоги, нам треба це зробити. І чекаємо від вас підтримку. Питання зараз там по містах наші глядачі пішли. А от сьогодні напали на стерненка. Да? Я не знаю, що ага. подобається, але там жінку затримали, що вона була нападниця Я вас запитую: це діло рук України чи Росії? тому що Противників відео... а... України. да, тут как да. висказывался, да, уже там были у нього висказывания. Ну, тут смотрите, как бы тут э, тут можно сказать э, и так, и так, да, если Украины, да, Росії, да. То есть тут как-то ну, тобто навіть росіяни через українців могли це робити, правильно розумію? Ну так, але якщо тут є такі очень недовольні ну, особисто, да. На кого? Я не знаю особисто Сертаренка. Я знаю, що він дуже багатьом бригадам допомагає, тому всі, хто допомагає Збройним силам, дякую всім. А там хай вже вирішує все суд чи якась справедливість загальна світова. Поїхали про Білорусь, поговоримо пізніше, чи буде напад. Вона не по наших містах. Миргород. Людмила Місюра питає про Миргород. Это миргород Солтаска. у нас... Таска. Ну, дьявол, мир город падает. Сразу, дьявол. То есть опасность. Особенно все, что касается с военными. Вот, боевые да. там вот. И опасность, смотрите, опасность идет детям, подросткам. Том числе может быть это знаете вот военные училища военные да. институты там что там ну что-то вот типа такого. Же, мы знаем да И пути планы есть смотрите вот прямо есть они но ну, уже к сожалению туда же прилетала но недовольны они они хотят более сильнее ну там есть кто то наводит, еще есть там предательство. Ну, как везде. То есть опасность идет. Ребесники, ставим лайк, донатим на Збройні Сили, канал пані Олени, підписуемся на канал, Нам, на мій канал, на підтримуйте канал, и буду вам счастья все життя. Дніпро. Дніпро. дроны, дроны, ракеты. тоже я не знаю, тут тут тоже раскачать ситуацию внутри Днепра. вот похожая ситуация mm -hmm. как на Одессу. есть кукловоды, манипуляторы, которые как бы зачинщики использование молодежи, знаете, вот по типу тетушек что-то. ну это похоже как вот видите кто за этим стоит. Я... Ну, дьявол сама по себе опасность. Ну, опасность идет еще. Вода, около воды. Все, что мы смотрели раньше, подростки, дети, сюда же, тоже учебные заведения, там, больницы, производства. Mm -hmm. А от люди питаються, ми зараз подивимося кривий ріг. а Єліна ще ничненько питає: а от на Стерненка цей замах буде повтор? Тому що вони ж не досягли свого свого бажаного результату. А на буде... Стерненка Сергій Стерненко. А, Стерненка. Стерненко. Я, я його лице помню. Еще что О, выворачивается позже, да. да может быть. Позже будет. Особенно ему в поездках надо быть очень аккуратным. Сама карта выворачивается. А, конечно, Господи, брыжи, брыжи. Это связано с его работой. Вот конечно. А Виншо, кому-нибудь перешел дорогу? Ну, видимо, да. И нашим ну не как пусть. нашими нельзя я не могу назвать тех наших которые против Украины да Ну тем и другим хай бог бережа его нехай бережа вы почули да кто его знает передавайте ему витание, хай будет здоровый так Ивана Фран... кривой риг Лена пытаем Алена дети будьте внимательны ну, идет опасность, видите, тут uh -huh. Дети, медицинские учреждения могут быть, административные учреждения. Тоже вот это все, что связано с военными или же вот там военные учебные заведения. Ну, как гражданские, так и военные. Дети. Перемещение передвижение почему а детские карты очень много к его рукам. обратите внимание на это так любасеньки погнали леся пытается про ивана франкиск опасно Ивана для... hmm ну это может семерка мечей, это может быть диверсионная деятельность. Угу. Да, да, диверсионная деятельность такая. Будьте внимательны. Ну дроны показаны тут. Дьявол падает. Угу. Какие-то плани є по поводу, так що будьте внимательны. А, Оля питає про, про Олешки, Лівий берег Херсонщини. Давайте подивимося, давно не дивилися. Агіш. Ой, смотрите, тут я не знаю, каким боком тут идет, вот прямо четко, да? Да. Б карта быстроты, семья, Украина, то есть возвращение справедливости для них. Да, господи. Ну, Олежки, это вообще, знаете, это такая больная тема. Я вспоминаю, когда освобождали Херсон и освободили да. и делали расклад, они были вот буквально там в шаге, да? Казалось, вот, ну, вот, вот и ну, поэтому, когда говорят об Олежках, вот прям, знаете, вот такая Бачите, и, группа. видите, остановили, не дали нашим, ну, помните, да, это, это, это сейчас... да, левый берег и двигаться туда. Ну, зараз же бы зрялась информация, что нашим не давали это делать, обмежили. Uh ничего не давали. Ну, такая, вот такая воно життя, любасики. Сейчас мы все дизнаемся, я понимаю, у нас какие расклады были точные. Ну идет опасно, десятка мечей падает еще. Угу. Ривна? Да, идет. Ну тут работа по БВО идет. Угу. Будьте внимательнее, мама. Производящее может быть такое. Вы ну, баете, Россия не устранен, до чи куля пройшла на вылет. Представляете? Серьёзно, я просто и подумал, что всякие эти инше парады, зараз із ця інформація. Россия не допустить відновлення України в державних кордонах. Э, чтобы Украина відновлилась, да, восстановилась. А давайте ну, подивимося. Слушайте, що... вони вже столько наговорили. Да. Просто виходить, що бачите, вони серйозно, значить, наші розклади й думки правильні, що зараз щось таке відбувається, що буде призводити до того, що Україна буде відновлюватися. А вони зразу говорять, що ми не допустимо. А давайте так. Чи, чи станеться так, що Україна відновить кордони державні 91-го року? Україна, постановить. Границы 91-го, ну, которые вот свои законы. Державный кордон, да. Ну, первые карты, да, смотрите, да. Опять же, смотрите, они сначала показывали, что вот здесь вот, но она потом ускоряется эта карта, что это будет, ну, более длительный, ну, что-то более, да, что-то быстро вернется, что более длительное. Но вот то, что более длительное, оно сейчас ускоряется, оно возвращается быстрее ну за счет, смотрите, каких-то ужасных событий или я не знаю чего-то, то, что будет происходить, либо во власти mm -hmm. Кремля либо с Россией связано. Это, то есть, это не меняется. Да. Это не меняется за счет тех событий, когда они вынуждены будут уходить, выводить свои mm -hmm. войска. А, Понял, Арапитай, что дни прорудные, да? А, Че дни прорудные, энергодар, давайте дни прорудные. Буде будет ли оккупировано? Не прорудные. Вернется в Украину. Не прорудные, Вернется в Украину. Первая карта говорит, ну, да. Да, но ну, здесь какой-то за счет, я не знаю. Какой-то. Однозначно, да, но как-то оно тут интересно. Мне даже понять трудно, за счет каких событий оно возвращается. Непрорудная, там карта десятка мечей вам выпадает. Будьте внимательны. Бережите себя, любезненьки. Кременчук. Бо много кто лякает их за и воды. Ну, готовы. Они что-то, понимаете, вот по картам что-то висит. Вот висит, что-то они хотят. Вот что-то прямо у них, понимаете, мулит да. у них, мулит у них. Кременчук. Ну, наводчики есть. Дети тоже почему-то детских карт много падает. Но агрессивные планы и очень много детских mm. карт. Сейчас посмотрим. Но ну, опасность идет. Ну тут ограничения. Я не буду всего говорить по каким причинам, но опасность идет, ей. Ну, делается... Ну, важнее у меня тут нету, поняли? Вы угу. тут чуете меня? Да. То есть, есть загроза, да? Да, идет. Ну, принимаются меры, чтобы этого поняли, чтобы отбить uh -huh. это все. Uh, ставьте лайк, донатите на Збройные силы, обовязково комментуйте наш эфир. Трамп каже, с Путиным легче иметь дело, чем с Зеленским. Президент України просто больше и больше, а карт у него нет. Так интересно, и постоянно про эти карты говорит. Но все-таки, наверное, карты какие-то есть, если он идет на какую-то сотрудничество, на, какую на какие-то договоренности. Есть, есть. Я ж говорю, у меня по раскладу было, что вот встреча Зеленского и Трампа, Понимаете? вот в этом, после похорон, да? в большом. То, что был какой-то козырь. Это, кстати, у него не последний козырь. А что это за козырь? Это он достал маленький козырек. А что за козырь? Давайте какие это Козырёчек. Козырёчек. Тяжело сказать, понимаете, здесь как-то идет взаимосвязь, да. либо с предоставленной информацией, либо мне такое впечатление, что здесь каким-то образом, ну, я смотрела для себя по картам и в раскладе, мне кажется, что каким-то образом здесь все-таки Британия, британский след присутствует. Интересно. Я зараз ага. я прямо в своих карт Что за козырь был у Зеленского на размовах с Трампом? Чем... Ну да, <свят> что он его переубедил, да. Ну понятно, смотрите, тяжело. Зеленский, как он же, он же не облизывает Трампа, как э, м, Кремль. Он же не заигрывает с ним, да? Он... Ну, интересно. И какая информация в него есть? Яка может быть десяткой жезлів и подявлений? Да, есть, да, видите, да? все-таки Трамп це король жезлів, хоча багато хай король. У меня тоже король жезлов, у меня Трамп, це да, у It's меня тоже король жезлов. Рыцарь, рыцарь мечів і паж мечів це всегда про інформацію, яка отрізляє, от, ну, проливає свет. І десятка мечів, и дьявол. Но ну, это не последнее. Еще есть еще один. Давайте так, я всегда говорю, и оно так по, по, картам, что самый главный козырь у Украины – это украинские вооруженные силы. Но политика, ж, ну, политика есть политика, да? Когда политики достают какие-то свои вот эти. Еще у нас есть. Или же будет, но ну, уже более весомый. Ну, я, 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 думаю, что будет. Я чуть думаю, что мы не будем пасти задних. Так погнали, любезники, рухаемся далее от Запорожья. Запереть, башня За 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 вот Башня падает, башня и сила. Может быть либо баллистика, либо что-то. Ну, нехорошая карта. Ну, Б -Б -Б ПВО, да. Перемещение, передвижение, дети. Ну, люди, живые, да. давно. Ну, Запорожье, смотрите, Запорожье та же история. У них также раскачать ситуацию, да. да? Это может быть диверсия, искусственно умело созданная, чтобы обвинить Украину. Так же, как вы, вот, знаете, спровоцировать, да. как вот они хотят, Одесса там, что мы смотрели, Днепр в такие нехорошие планы. Поэтому там, где много людей, будьте как бы предельно внимательны. Ну, давайте подивимся загрозы для места Москва. А ты попытаем про или не дотичный. Давайте подивимся. Загрозы для Москвы. людей в чате пишут там просто, я думаю, спитают так. как они боятся? Вот у них страх с этим парадобисием. Ну, ну я не знаю, загруза тоже идет. Тоже не <laughs> я вас питаю теперь так. Ну, понятно, что 9 никто быть не будет. Ну, бо... Да, но ну, мы смотрели, дуэли, ну, или, ну, нехорошие. Это может быть Москва, кстати, Московская область. Говорите, давайте так, все-таки. Че будут руйнувания в Москве в районе 8-10 травня? А, это на наступному тыжине. Ну, все, да. Ну, самое ближайшее Да, район, там, Разрушение у нас. Баш, башня, что разрушение. Да, а там была башня, да? Ну, то есть, и там же, мы же не будем, понимаете, и, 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 они же сами даже, я вот читала их, они сами понимают, что у нас есть вот. нечто, да, мы можем бить уже у нас даже свое. И там... Свою. Путина, бачите, что Трамп сердится на Путина, договор с Украиной подписал, и там собирается заработать не беснослоеные гроши, может дать, аж сбейте. Ой, солнце. Блин, а я не знаю, почему у них у них идет какая-то смерть на ближайшее время. Uh -huh. Боже, является, что Путин убрал на параде. Какая-то идет смерть, и причем здесь что-то из высшего руководства. Угу. Вопрос, а, ну, карты ж вы видите сами, такие, что тут без шансов на... Что то будет? А в связи с чем? Это сам А это не... высочина, да? Да, это же какой-то чин. Тут у них вообще карты какие-то. Тут еще, смотрите, тут а, они говорят, что... Это может, тут как бы не одна. Вот только вопрос, как оно при... ну, у них там, да. да. Один вроде как может по болезни, а другой скажет, что по болезни. Ну, что-то будут, но ну, не по болезни. Прихового. Ну, что-то опять такое. Ну, тут у них, я вам хочу, шабаш у них. Да, да. Памперсы им надо. Да, да. Я книжки Буша а это ему заведу. Теперь памперс. Я думаю, честно, на 9 нет. Я думаю, раніше ну да, потому что здесь и либо до, либо после. хай роботають. Хай я, я вірю в наші збройні сили. Я вірю в розум. Ну что-то да что-то штотані по готові. Поміну штота це буде те, що треба максимально вигодно Україні, тому що ми не знаємо чи вигідний би зараз був Україні удар по центру Москви. Ми не знаємо, як воно б склалося. Я розумію, що це для нас нам це боляче, чуть -чуть, але. Чогось так трапляється, значить буде не дивитися. Але я щось думаю, що все одно їм прилетить в будь-якому випадку. В будь-якому. Вони цього заслужили. Так, пані Лені, дякую за прекрасний ефір. Я вірю, що буде добре. Тому любесенки донатьте на Збройні сили. Підпишіться на канал, пані Лени, на мій канал, підтримуйте канал. І...